Сегодня мы поговорим про IDM. Именно этот элемент изменит ваше отношение к структуре, а также поможет улучшить результаты вашей торговой стратегии. И особое внимание мы затронем тому, как IDM можно использовать совместно с разочарованием. Что он сказал? Если мы посмотрим на текущую структуру, то понимание higher high и higher low, они говорят о том, что нам нужно в данном моменте непосредственно продолжать нисходящее движение, да, поскольку мы пробились, мы сделали еще одно обновление, и именно на этом уровне мы будем продолжать нисходящее движение. Соответственно, когда мы будем здесь входить, мы получим стоп. Стандартная отработка непосредственно данного движения, которая говорит, что при нисходящем тренде мы должны будем с вами входить. Также точно такая же история может быть у нас с вами здесь. Мы обновляем нашу структуру, получаем второе подтверждение, и казалось бы, ну все, сейчас наш тренд начался восходящим, мы должны продолжать в данном месте восходящее движение, но нет, цена берет, и вместо того, чтобы нам открывать восходящую позицию, мы получаем с вами стоп. Именно здесь нам поможет побуждение. Побуждением будет для нас являться первым правильным откатом. Да, сейчас в интернете появляется много разных видео, в которых из-за того, что не удается торговать хорошо постоянно от побуждения, предлагают свои варианты размещения данного IDM. Про это мы сегодня поговорим и попробуем научиться торговать, используя именно это побуждение. Но в этом нам обязательно поможет разочарование, без него никуда. Если вы просто будете использовать это как сетап, скорее всего на дистанции это будет убыток. Возвращаемся к определению IDM. Для того, чтобы нам определить IDM, нам нужно в восходящем тренде найти первый правильный откат от нашей самой верхней свечи влево-вниз. Если же нам нужно найти IDM в нисходящем тренде, нам нужно будет определить первый правильный откат от самой нижней свечи влево-вверх. Если мы посмотрим данную историю на графиках, при восходящем тренде, вот здесь вот у нас продолжается восходящий тренд. При восходящем тренде нам нужно будет опуститься по каждой свече, взять от самой верхней свечи, пойти влево-вниз и найти первый правильный откат. Соответственно, в данном примере у нас первым правильным откатом будет являться вот это вот место. Именно оно для нас будет являться IDM. В тот момент, когда мы забираем наш IDM, наша задача будет поставить верхнюю точку. Именно IDM позволяет нам определять структуру и позволяет нам не отвлекаться на все подряд движения в структуре, не позволяет отвлекаться нам на лишние, обманные, ложные все движения, которые делает структура. В данном случае мы проговаривали про то, что если вы будете по стандарту определять структуру Smart Money, скорее всего, в данном месте вы бы определили, что тренд начался нисходящий, но по факту мы видим, что цена пошла дальше вверх. Именно по этой причине, когда мы получаем с вами верхнюю точку, мы будем ждать, будем определять, что происходит у нас со структурой непосредственно вот в этом блоке, в этом диапазоне, который мы выделим серым цветом. Именно в этом диапазоне нас будет интересовать коррекция, которую мы с вами и будем отрабатывать. Про точки входа мы поговорим немножко позже. Соответственно, когда мы выходим из этого диапазона, у нас происходит слом структуры. О чем это говорит? Это говорит о том, что мы должны сейчас смотреть следующую структуру. И в тот момент, когда мы пробиваем текущую структуру, мы констатируем факт, что у нас происходит BOSS, Break of Structure, то есть слом текущей структуры. Структура в данном движении будет являться вот это вот место от локальной нижней точки до локальной верхней точки. Дальше, когда мы сделали BOSS, наша задача дождаться именно полнотелого босса, и именно после того, когда у нас появилась вот здесь вот полнотелая свеча, наша задача с вами начать искать IDM. Как же мы будем от этой свечи искать IDM? Для этого мы с вами вернемся к этому графику и посмотрим, что мы должны увидеть. Наша задача увидеть свечу, которая сделала полнотелый пробой. Допустим, что это вот эта зеленая свеча, она у нас сделала полнотелый босс, и мы должны сейчас найти IDM. Как мы будем его искать? Нам нужно взять ту свечу, которая сделала босс, взять ее лой, и от самого лоя этой свечи в восходящем тренде пойти влево-вниз и найти первый правильный откат. А если вы не знаете, что такое правильный откат, обязательно посмотрите видео в описании. В данном видео об этом мы не будем останавливаться, для этого есть целое видео. Итак, отсюда, соответственно, от этой зеленой свечи влево-вниз правильный откат у нас будет находиться вот здесь, и мы его как раз и назовем IDM. IDM 15 минут, отлично, счастливые, довольные, идем дальше. Дальше мы с вами посмотрим еще несколько вариантов, которые как раз для нас характеризуют разные вопросы. Что делать, если мой правильный откат имеет два равных лоя? На самом деле здесь точно так же по тому же правилу у нас будет IDM. Неважно, куда вы поставите, потому что по сути IDM это линия, это уровень, это точка, это продолжение движения. Поэтому если вы поставите IDM сюда либо сюда, разницы от этого не будет.
Второй вариант, что делать, если следующая свеча пробила предыдущую с обеих сторон. В данном случае мы констатируем факт, что сам откат будет у нас находиться здесь. По этой причине правильный откат в данном движении у нас будет находиться точно так же на лое данной свечи. Если же мы посмотрим на нисходящий тренд, да, то есть цена у нас идет вниз, делает полнотелый босс, тренд у нас идет нисходящий, мы точно так же будем искать IDM от последней свечи. Но сейчас нам нужно идти влево-вверх. Именно движение влево-вверх исключает то, что вот эта свеча может быть IDM. При этом, если мы сейчас с вами увидим вот эту вот свечу, от хая которой влево-вверх мы должны найти правильный откат, то мы не сможем с вами вот сюда поставить IDM. Для того, чтобы в это место поставить IDM, мне нужно, чтобы эта свеча была хотя бы чуть-чуть ниже, хотя бы на 1 пипс. Если же хай последней свечи находится выше, соответственно, мне нужно пойти и искать правильные откаты еще дальше. Например, вот здесь у меня есть правильный откат, в данном случае IDM будет находиться вот здесь, ни в коем случае не здесь. Именно это правило говорит о том, что правильный откат никогда не может быть последней свечой. То есть IDM должен находиться хотя бы на 1 пипс выше. Если бы здесь хаи были равны, да, то есть хай этой свечи был равен этой свечи, точно так же IDM был бы выше вот здесь. Соответственно, в данном случае от хая данной свечи влево-вверх IDM находится здесь, от хая данной свечи влево-вверх IDM находится здесь. Вроде бы с IDM мы разобрались, а что делать, если у нас цена сразу не забирает наш IDM? Да, мы можем с вами видеть вот, например, какую-нибудь вот такую вот историю, когда мы сделали полнотелый босс, мы нашли сам IDM, мы его поставили, получили, замечательно, у нас все готово, все замечательно. Но что теперь делать? Обычно мы предыдущий пример увидели, что цена взяла и пошла вот так вот вниз. На самом деле мы наблюдаем за каждой следующей свечой. Если у меня после предыдущей зеленой появилась следующая зеленая, от ее лоя влево-вниз я точно так же должен найти IDM. Если же после этой свечи нету пока следующей зеленой, да, то есть, например, пошла следующая свеча у нас вниз, то мы пока ничего не делаем. Мы ждем, что будет первее, обновление текущего хая, либо обновление IDM. По факту мы должны дождаться с вами следующей свечи, которая обновит хай предыдущий. И если вот эта зеленая свеча обновила хай предыдущий, мы вспоминаем правило, как нужно находить IDM от хая последней свечи влево-вниз. Соответственно, в данном случае у меня самая нижняя свеча будет являться вот эта зеленая, и IDM будет находиться на лое этой свечи. И я переносить IDM буду до того момента, пока мы не заберем его. Соответственно, после того, как мы его забрали, мы обязаны поставить верхнюю точку. Сейчас попробуем это разобрать на графике. А перед тем, как мы посмотрим определение IDM на графике, я бы хотел объявить о конкурсе к данному видео. Все осознанные комментарии к данному видео будут участвовать в рандомном выборе для доступа в группу по чужим стопам. Параллельно с каналом есть группа, в которую постоянно добавляются мысли других трейдеров, которые мы используем с вами совместно с разочарованием именно для торговли. Поэтому обязательно участвуйте, буду рад вам ответить. Итак, берем с вами рандомное место на графике, да, пусть это будет 8 июля, ставим верхнюю точку, и наша задача дождаться полнотелый пробой данной точки. Именно после полнотелого пробоя я обязан буду начать искать IDM. Если же у меня произошел вот такой пересвип, никакого IDM я пока не имею права искать. Следующая свеча, вот эта зеленая, она у меня сделала полнотелый пробой. Соответственно, для того, чтобы я нашел IDM, мне нужно взять лой вот этой свечи, то есть вот эта нижняя точка, и от этого лоя пойти влево-вниз. Именно вот эта вот зеленая свеча будет формировать у нас правильный откат. Соответственно, здесь у меня будет IDM. После этого я должен поставить нижнюю точку. Почему я должен поставить нижнюю точку? Есть видео про структуру, обязательно перейдите, посмотрите. На этом останавливаться не будем. Сейчас же мы говорим непосредственно про работу с самим IDM. Дальше мы ждем. Дальше после вот этой зеленой свечи появилась следующая зеленая свеча. И именно отсюда снова я должен задавать себе вопрос. Могу ли я перенести IDM? От ее лоя влево-вниз IDM находится на том же месте. Соответственно, IDM этот переносить я не могу. Вот эту зеленую свечу у меня пробивает непосредственно текущая зеленая свеча, которая находится у нас вот здесь. Теперь что я должен сделать? От ее лоя влево-вниз и найти первый правильный откат. Первый правильный откат находится у меня здесь. Соответственно, я переношу свой IDM вот сюда. В тот момент, когда я перенес IDM, я ожидаю, что будет дальше. Появилась следующая черная свеча. Теперь моя задача от этой черной свечи пойти влево-вниз и задать себе вопрос.
получится ли у меня перенести IDM, переехал ли IDM в другое место. Нет, не получается, IDM остается на том же месте, и следующая черная свеча его забрала. Если эта свеча его забрала, я обязан поставить верхнюю точку. Теперь ждем, что будет дальше. Дальше смотрим, у меня пробой полнотелый, буквально следующая свеча делает полнотелый пробой. Отлично, если мы сделали полнотелый пробой, моя задача какая? Найти IDM. От этой огромной свечи, от ее лоя влево-вниз я нахожу IDM, он находится у меня на лое черной свечи. Теперь моя задача смотреть, что будет дальше. Заберу IDM, либо я могу его перенести. Появляется следующая черная свеча. Теперь я снова задаю себе вопрос, могу ли я перенести вот отсюда IDM? Нет, не могу, потому что первый правильный откат от лоя этой свечи влево-вниз находится здесь. Следующая моя задача — дождаться, что будет раньше. Пробой вот этой черной свечи, либо будет у меня обновление IDM. В данном случае первее происходит обновление непосредственно черной свечи. Смотрите, важный момент. Не важно, как сейчас я обновил вот эту черную свечу. Важно то, что мы ее обновили, то есть пересвипом, полнотело. Совершенно не имеет никакой разницы. Тот момент, когда следующая свеча оказалась выше, от ее лоя влево-вниз мы должны найти IDM. IDM находится вот здесь, на зеленой свече. Соответственно, мы ставим сюда, переносим IDM. После того, как мы перенесли IDM, нижняя точка уже не является IDM, по этой причине мы можем поставить верхнюю точку. Теперь мне нужно возвращаться к моему IDM. Смотрю, что происходит с этой зеленой свечой, ее обновляет следующая зеленая. Я задаю себе вопрос, могу ли я перенести IDM? Да, могу. Смотрим, что дальше. Вот эту зеленую обновляет следующая зеленая и обновляет черную. IDM перенести не могу. Вот эту черную обновляет вот эта зеленая. Задаю себе вопрос, могу ли я перенести IDM? Да, могу. Соответственно, переношу IDM. Дальше мы видим с вами гэп. Гэп считается за полнотелую свечу, да, то есть если я буду для себя условно отрисовывать данный гэп, я получу вот такого вот формата свечу. Соответственно, для меня это пробой IDM. Неважно на самом деле, как мы забираем IDM. Точно так же неважно, как при пересвипе мы его будем переносить. Для нас важен только один раз полнотелый пробой. Когда мы делаем босс, либо чоч, мы должны пробиться полнотело, чтобы начать искать IDM. Только в этом случае нам нужен полнотелый пробой. В остальном случае нам достаточно, чтобы цена хотя бы на 1 пипс оказалась ниже. В данном же случае, когда у нас случился гэп, цена явно на много-много пипсов оказалась ниже. И именно это говорит нам о том, что мы забрали наш IDM, и мы обязаны поставить верхнюю точку. А перед тем, как мы поговорим, как использовать IDM в своей торговле, обязательно подпишитесь на мой телеграм-канал. Там я добавляю огромнейшее количество квизов, полезной информации. Также в последнее время мы начали обсуждать там книги про трейдинг, которые позволяют вам быть более психологически подтянутым. Я думаю, что многим из вас известен текущий сетап. Кто-то его называет 3-тап сетап, кто-то называет квазимодо, кто-то называет ходом через чок, через флип и так далее. По сути, это обычный формат, когда мы приходим в ордер-блок старшего таймфрейма, и на младшем таймфрейме мы с вами будем искать ход после того, как мы снимаем ликвидность непосредственно с нашего текущего хая. По сути, все эти названия объединяют один и тот же сетап, который имеет следующую логику. Мы приходим в зону интереса старшего таймфрейма, например, 15-минутного, при этом мы должны перейти на младший таймфрейм и увидеть следующую формацию. Мы приходим, делаем манипуляцию, зигзаг, и после пробоя вот этого хая мы должны будем принимать некие торговые решения. Обычно это торговое решение состоит следующим образом. На возврате к какому-нибудь ордер-блоку либо имбалансу мы будем открывать позицию в восходящем направлении, стоп ставить за лой и улетать в небо. Однако сейчас возвращаемся к самому началу. Помните, именно вот эти вот позиции для вас будут всегда являться убыточными, потому что мы приходим с вами к IDM, а блок перед IDM является заведомо ловушкой SMT-блока. Да, есть варианты, когда этот блок отрабатывает, такой сетап может отработать. Проблема в том, что именно в этот момент из-за разочарования вы будете считать, что здесь нужно шортить. По этой причине данную точку входа мы, естественно, разбирать не будем. Но нас будет интересовать точно такой же сетап, который пробивает IDM. По факту, чем будет являться пробой IDM? Если я дорисую еще одно движение сверху, очень часто у нас будет происходить какая-нибудь вот такого вот формата манипуляция, когда мы с вами приходим в зону интереса, делаем ложный пробой, снимаем хай и после чего
снимаем стопы. А чем будет являться вот это движение? Это как раз те самые стопы, которые были первых участников, первых товарищей, которые решили, что пора. Мы выучили сетап в книжке, хороший, красивый, и теперь нам нужно лететь в небо. Но нет. Здесь приходит IDM и счастливый, довольный забирает других участников. Соответственно, наша задача не попасться в текущую картину. Наша задача с вами дождаться пробоя IDM, увидеть снятие ликвидности и после того, как мы это увидели, продолжить восходящее движение. При этом нам с вами нужно разобраться, в какой этап данный сетап использовать, чтобы не быть как раз теми самыми чужими стопами. Обычно данный сетап используется в тот момент, когда другие участники рынка ожидают, что мы с вами делаем восходящее движение и на любом откате будем продолжать данное восходящее движение. Наша же задача с помощью разочарования определять те этапы, в которых люди будут ожидать именно нисходящее движение. Да, то есть вы пришли в чужие стопы, посмотрели, что другие участники рынка собираются непосредственно шортить, все здесь наблюдают данные шорты, ваша задача как раз отработать данный сценарий. То есть люди не будут искать точки входа от данного блока. Именно поэтому, скорее всего, он отработает. Ваша задача какая? Дожидаетесь снятия IDM, используйте сетап через щек, получаете вход от блока, либо, конечно же, лучше стоп-приказом. Если вы не знаете, как пользоваться стоп-приказом, обязательно посмотрите видео в описании. Вы используете стоп-приказ и входите в позицию. Технически ваша задача стараться никогда не тянуть свои сделки на перехай, дожидаетесь понятного движения, забираете свои там локальные условно 5R и счастливый, довольный идете дальше. Данного рода сделка будет выглядеть вот так. Чужие стопы подсказывают, что в данном направлении огромное количество людей собирается шортить. Мы с вами видим момент определения данного движения. Текущее направление рынка показывает, что огромнейшее количество людей собирается шортить вот этот хай. Соответственно, что мне это говорит? Что мой IDM и текущий ордер-блок, скорее всего, трогать никто не будет. Входить от него никто не будет, никаких сделок, никаких действий предпринимать не будут. По факту, моя задача какая? Дождаться снятия IDM, перейти на младший таймфрейм, дожидаемся снятия IDM. Теперь моя задача найти сам IDM и дождаться его пробоя. Цена подходит к моему IDM, мы видим его пробой, и отсюда два варианта развития событий. Либо поискать точку входа через стоп-приказ, либо найти ордер-блок и от этого ордер-блока войти в позицию. У каждого входа есть свои плюсы, есть свои минусы, да. В данном случае давайте посмотрим, я не знаю, от ордер-блока войдем, тейк мы поставим до ближайшей ликвидности, ну, давайте, наверное, попробуем вот так. Наверное, вот так, да, 4.21, довольно неплохо. Так, цена нас забирает, на самом деле можно стоп-приказом, можно маркетом в продолжение посмотреть точку входа, и мы получаем с вами, получаем с вами точку входа, да, мы как раз идеально коснулись ордер-блока для людей, которые продолжают шортить. То есть, по сути, мы понимаем головой, что другие участники рынка здесь пытаются шортить. В данном случае очень интересно, для нас отрабатывает ордер-блок, он показывает продолжение восходящего движения, если другие участники рынка его не хотят видеть. Очень важный момент в том, что в данном случае, да, если вы за этот день посмотрите непосредственно желание других людей вот тут вот покупать, вы увидите, что не скорее всего точно, потому что я прямо сейчас здесь нахожусь, этих сигналов нет. Здесь от других участников рынка сигналы продавать. Соответственно, данный IDM отработал. На самом деле именно поэтому он и отработал. Но при этом вы скажете, а что делать в другие варианты? Что делать тогда, когда у нас непосредственно IDM не отрабатывает? По сути, наша задача с вами дождаться тот момент, когда другие участники рынка в него не верят. Но есть другой формат работы с IDM. Обычно нам говорят как, да, возвращаемся к первой концепции, говорят как, если цена двигается вверх, соответственно, на откате от ордер-блока, от IDM, от каких-то других зон, твоя задача войти и продолжить восходящий тренд. Но бывает тот момент, когда на разочаровании мы получаем с вами эту огромнейшую веру других участников рынка, да, то есть что говорит нам разочарование? Оно говорит о том, что люди сейчас верят только, в данном контексте, в восходящее движение. Соответственно, если другие участники рынка здесь верят в продолжение восходящего движения, наша с вами задача рынка в этот момент непосредственно всех их наказать. Показать им, ребята, вы не правы, и сейчас мы просто польемся дальше вниз. Соответственно, в данном случае данный сетап Квазимода, да, вот этот сетап, он не отработает.
Задача его в том, чтобы не дать людям, другим людям, точку входа. Задача рынка в данном случае как раз продолжить нисходящее движение. И именно этим мы с вами будем пользоваться. Мы дожидаемся пробоя IDM и на откате, либо после снятия непосредственно данного чока, мы продолжаем нисходящее движение, либо после того, как мы начали нисходящее движение и сняли сам лой, да, сами стопы, мы присоединяемся к нисходящему движению. То есть по факту от меня очень часто вы услышите, что я просто присоединился к движению, да, там просто нажал маркетом. Как это выглядит в обычной жизни? Как раз в данном месте мы получили перелой, мы получили финальное разочарование, новость по евро произошла, обновила локальный хай, показала веру в продолжение восходящего движения, но после чего, что она сделала? Она собралась и улетела вниз. Она собралась и улетела вниз, при этом уверив других участников рынка, что все, теперь мы валимся ниже. Именно этот момент мы называем разочарованием. Соответственно, если у нас происходит разочарование, задача рынка не дать никому с собой точки входа именно в продолжение восходящего движения. Задача рынка забирать всех участников, которые видят все понятные сетапы для себя. По этой причине мы с вами видим вход от IDM, попытку входа других участников рынка от IDM. Что это значит? Если мы сейчас с вами переходим на младший таймфрейм, протягиваем непосредственно наш IDM и видим первый пробой. Да? На самом деле мы понимаем с вами, что по левую сторону у нас будут там другие блоки. Также нам нужно найти SMT-блок перед IDM. Ну, давайте мы его выделим вот так. Видимая зона. На самом деле их можно здесь выделить несколько, да, можно их немножко ниже, можно более крупно выделить, но выделим такую зону, и мы видим с вами как раз ту самую реакцию в текущей зоне. Ту самую реакцию в текущей зоне, которая говорит о том, что ну все, отлично, мы пришли в ордер-блок, мы получаем с вами сетап Квазимода, а он у нас здесь есть, да, если вы вдруг не видите его невооруженным глазом, вот вам, пожалуйста. Соответственно, о чем говорит стандартная концепция Smart Money? Она говорит о том, что вот отсюда продолжаем нисходящее движение. И если другие участники рынка в данном случае верят в нисходящее движение, что они будут делать? Естественно, они будут шортить. Какая наша с вами задача? Понимая, что разочарование уже было и сейчас, скорее всего, тренд будет продолжаться восходящим, наша задача просто присоединиться к восходящему движению. И отсюда у нас получается несколько точек входа. Первая точка входа, именно после чоча мы присоединяемся, мы уже начинаем присоединяться к восходящему движению. Да, мы входим условно, там, не знаю, стоп-приказом, когда у нас заканчивается это нисходящее движение, мы входим с вами стоп-приказом, стоп ставим за лой, выбираем 1 к 5, ну и по сути нас буквально там за несколько минут забирает. Есть более консервативный способ, который мы точно так же входим. У нас есть пробой, мы выставляем стоп-приказ и получаем с вами точку входа. Единственное, конечно, здесь стоп у меня очень маленький, очень часто я стараюсь ставить хотя бы 1,5 пипса, ну и тейк своеобразный. Конечно, данная позиция, чтобы забрать, и плюс это еще ночь, будет немножко долго собираться, но логику, основную логику, которую вы обязательно проведете для своих будущих бэктестов, вы, думаю, уже поняли. То есть сам сетап выглядит таким образом. Важная задача — объединять вот эти две формации именно с логикой продолжения восходящего движения через разочарование. Если вы их будете брать как обычную формацию для получения точки входа, скорее всего, вы будете той самой ликвидностью, за которой я охочусь. Это хорошо, в этом нет ничего плохого, поэтому ваша задача взять, вооружиться текущими знаниями и провести огромное количество бэктестов. При этом бэктесты проводите на одном инструменте, чтобы вы стали профессионалом в одном каком-то конкретном деле. Если вы будете распыляться и вы будете пытаться найти эти движения в разных точках входа, скорее всего, у вас ничего не получится. На этом у меня все. Пока!